обратно если вы взглянете на это удивительное место, то увидите множество интересных и естественных площадков. Здесь и можно весь потенциал своего тела. Я использую все проявления природы, чтобы сделать трюк. Движение воздуха, рельеф. заключается в том, что перенести нас из города на дикой природы, прямо скалы. Здесь появляется возможность совершить абсолютно иные прыжки между черте города. Мне кажется, что идея использовать природный вордшафт это интересно, необычно. Это новое ощущение для всех нас. Здесь кроток действительно необычно. Мне очень нравится прыгать среди камней и воды. Это интересное место для меня. Здесь очень хорошо. то что мне нравится в этом месте это безумная разнообразная геометрия поверхности она разительно отличается от мировой а я считаю что швейцария это великолепное место для тренировок. это очень хорошее место с удивительным духом свободы. Для прыжков здесь все не так, как в городе. Ну нет, говорит то покруче. Хотя я не что уж класса. Твою же мать. что Руки-то, Делают. Никому раньше не приходила такая идея использовать подобное интересное место. Мне здесь очень нравится. Это одно из лучших мест в мире, чтобы заниматься паркуром. мы здесь делаем, это выдающиеся события для всего прошлого движения. Мы помогаем друг другу, это командная работа. Если кто-то подскальзывается, остальные обязательно ему помогут. Когда мы здесь очутились, мы увидели, какой величественной может быть природа, какими могучими бывают скалы. А мы среди всего этого великолепия такие маленькие. Мы не ожидали, что эффект от этого места будет таким впечатляющим.